Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:15, и я опять с вами. Что у нас по погоде? А погода у нас солнечная и очень жаркая. Сегодня еще выше температура. Наверное, где-то сейчас 32 градуса. То есть на солнце уже под 40, а может быть и больше. Но ничего не поделаешь, как я обычно говорю. Значит, пришла еще одна волна жаркой погоды. Надеемся, что следующая неделя будет прохладнее. Во всяком случае, так было написано по прогнозу, но в понедельник прогноз может поменяться. Так что все может измениться, может будет и жара. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная. Сегодня ничего слышно не было, никаких бахов. Но сирена, как обычно, конечно же, включается и включается. Слава богу, все тихо, все спокойно, все продолжает работать. Ездит транспорт, и наши люди живут своей обычной жизнью. Сейчас, знаете, как-то немного ощущаешь себя как до войны. Во дворе слышны детские голоса. У нас в каком-то из подъездов, видимо, или переселенцы, или не знаю кто, ну кто-то, наверное, снимает квартиру с детьми. Дети, конечно, не младенцы, не совсем маленькие, но все-таки дети. Мальчишки ездят на велосипедах, кричат, как всегда, дети это делают. И вот, знаете, сразу ловлю себя на мысли, как было раньше. А раньше такой гвалт стоял во дворе, потому как у нас двор большой, э, два дома во двор выходят, и детей было очень много. Вот как-то так. Так что и с детками в городе есть, и с маленькими детками. Люди переселяются из очень обстреливаемых территорий. Пока у нас еще терпимо, едут, конечно, сюда. Ну, а дальше будет видно. Никто не знает, что будет дальше. Это очень, конечно, тревожно. Сегодня, наверное, полдня пробыла на кухне. Не знаю, у меня бывает такое. Вот начинаю что-то готовить, еще что-то готовлю, еще что-то готовлю. Ну, в принципе, у меня как-то так получается. Все съели, и все сразу заканчивается. Потом нужно готовить и первое, и второе, и э, мясное, и компот, и все на свете. Вот так и сегодня получилось. Андрей уже зашел после обеда, говорит, так жарко сегодня, а ты на кухне. У меня так и получается. Так что сегодня я занималась готовкой. Что я сегодня приготовила? Я сегодня отварила бульон с курочки, с домашней. Суп, наверное, сварю завтра. Утром делала такую лепешку. Ее можно назвать пиццей, можно омлетом, можно как угодно назвать. Делала на сковородке из лаваша, а начинка там яйца. В общем, все, что было у меня в наличии. Очень вкусная штучка получается. Я рецепт этот покажу завтра с утра. Потом я сделала ленивые беляши. Подумала, что очень давно уже что-то делала печеное или жареное. Думаю, надо же побаловать своих родных. Поэтому, думаю, по-быстренькому такие беляши дольше делать. Так я сделала ленивые. Очень вкусные беляшики. Этот рецепт я показывала, но очень давно, поэтому сегодня я его повторила. Приготовьте, попробуйте. Все просто, все быстро и очень-очень вкусно. Кому интересно, рецепт во второй части видео. Еще сделала фарш на котлеты. Но вот думаю, делать ли сегодня котлеты или не делать. Сделать уже завтра. Я думаю, наверное, котлеты буду делать завтра. А я ж такое не ем. Я сегодня вообще больше ничего есть не буду. Сегодня мне жарко. А когда жарко, я спасаюсь только арбузом вот в это время. Вместо еды я ем арбуз. И отлично. И не поправляешься, и как бы утоляет голод. Так что возьмите на заметку. Можно кушать арбуз вот вместо одного, допустим, приема пищи, вместо двух приемов пищи. Вечером я вообще стараюсь не кушать, чтобы не был полным желудок и не было тяжело.
Картина никак не дорисуется. Сегодня разрисовывала, но там мелкие-мелкие вот эти участочки. Надеюсь, что я ее сегодня вечером дорисую. Так хочется уже мне ее дорисовать. Потому как смотришь на картину, уже все видно, все красиво, она практически готова, но чуть-чуть кусочек внизу еще не дорисован. Так что если не сегодня, то завтра закончу точно. И эту красоту повешу вместо вот этой дамочки, просто чтобы был немножко другой фон. А мама увидела эту картину, я ей показала. Говорит, повесь мне ее в спальню. Я говорю, хорошо, немножко повесить здесь, а потом я тебе ее перевешу туда. Говорю, надо как-то делиться. Приготовлю сегодня ленивые беляши, потому как давно ничего такого печеного не делала, ни пирожки, ни беляши, ни чебуреки. Но нужно хотя бы раз порадовать своих близких. Готовлю сегодня их на кефире и ряженке. Можно, конечно же, на одном кефире. Не можно, а даже рецепт приготовления должен быть на кефире. Но у меня кефира не хватило, я добавила ряженки. Этот рецепт я вам показывала еще в 2022 году. Очень классные, вкусные получаются ленивые беляши. Тесто простейшее. В общем-то, много мяса сюда не нужно, идет всего 200 грамм, а беляшков получается достаточно. Вполне хватает накормить всю семью. Значит, 400 грамм в общей сложности кефира или кефира с ряженкой. Ну, на одной ряженке, я думаю, не стоит делать. Лучше все-таки на кефире. Всыпаю сюда пол чайной ложки соли и пол чайной ложки сахара. Чайную ложку соды. Ложка без горки. Все хорошо-хорошо перемешиваю. Оставлю эту смесь на несколько минут, до тех пор, пока пойдут пузырьки. То есть сода вступит в реакцию с кисломолочным напитком. Прошло у меня минут 5. Смесь вот такая стала, как бы пышная. Ну, в этот раз пузырьков таких прям сильных нет. Но видно, что сода уже погасилась. Теперь сюда всыпаю муку. Значит, муки понадобится грамм 400-450. Но я буду добавлять частями, потому как мука бывает разная. Сколько пойдет, я вам скажу чуть позже. И замешиваю тесто. Вот видите, пузырится сейчас уже. Муки у меня ушло в этот раз меньше, грамм 350. Я думаю, все зависит от жирности кефира или от его консистенции. Знаете, биокефир, например, консистенция гуще, чем обычный кефир. Так что смотрите, сразу всю муку не добавляйте. Постепенно тесто должно быть вот таким, как густая сметана. Все, тесто готово. Для начинки понадобится фарш, лук, порезанный мелко, или можно натереть на терке, соль, перец и немножко водички. Фарш хорошо нужно перемешать. Дальше разогреваю сковородку с растительным маслом, выкладываю по ложке тесто и на расстоянии на достаточном друг от друга, потому как сверху еще тесто будет. По 1,5-2 чайные ложки фарша вот так вот хорошенько распределяю и немножко прижимаю. И теперь сверху на фарш выкладываю еще по столовой ложке теста, чтобы закрыть этот самый фарш. Вот так это выглядит. Делать все нужно побыстрее. Огонь сделать небольшим. И жарить эти беляши нужно на небольшом огне, так, чтобы мясо успело прожариться. Вот я смотрю, уже поджаривается нижняя сторона. Сейчас буду переворачивать. Беляшки получаются пышненькими. Вот поэтому слишком много их в сковородку не нужно делать. 4 штуки у меня, вот так достаточно. Огонь небольшой. Теперь буду жарить до румяности с обратной стороны. Можно прикрыть
крышкой, чтобы лучше прожарились. Переворачиваю беляши снова на другую сторону, прикрываю крышкой. В общей сложности время жарки занимает минут 5. Ну что, первая партия готова, пока жарятся остальные. Можно и попробовать. Я вот надрезала один. Хочу вам показать, как все прожарено. Смотрите, все идеально. Очень пышные, очень мягкие и, конечно же, очень вкусные. Ой, горячие, конечно, еще. Но все равно попробую. И мяса здесь достаточно. Все отлично. Мягкие, сочные, нежные. Посмотрите, какое тесто. И заметьте, это тесто без яиц. Очень нежное, очень мягенькое. Супер. Такие беляшики очень любит моя мама. Хотя я их готовлю, ну, совсем редко. Не помню вообще, когда я их готовила последний раз. По-моему, в прошлом году даже и не готовила. Но сейчас она с удовольствием, конечно, съест. Вкуснота. Рекомендую однозначно, друзья. Попробуйте. Сегодня я что-то расходилась. Ленивые беляши сделала. Сейчас котлеты буду делать. Сварила вот здесь, в общем, с курицы спинку. Там еще кусочки всякие. Бульон такой хороший. Наверное, суп надо сварить. Делала на завтрак то ли пиццу, то ли не пиццу. В общем, лаваш и там начинка на сковородке. А уже жарко. Андрей говорит, сегодня жарче, чем вчера. А ты, говорит, на кухне. А я говорю, я так всегда. И всегда у меня так получается. Пока было прохладно, практически ничего не готовила. Как только жарко, я на кухне. На сегодня, друзья, все. Посмотрела по новостям. Собственно, ничего сегодня из новостей нет. Все по-прежнему, все как обычно. Главное, что на данный момент, на эту минуту, все в городе тихо, все спокойно. Чего и всем желаю. Тишины, спокойствия, скорейшего наступления мира, добра, прохлады, крепкого здоровья. Всего самого-самого доброго. Берегите себя, своих близких. Всем до завтра. Пока-пока.